Там вас с Вы все такие нарядные, в молодежном костюме. Есть, как вам матч? Очень хороший очень хороший матч. Очень интересные вообще были события, развивались. Конечно, хотели выиграть. Конечно, хотели завершить позитивно этот э, турнир. Очень благодарны всем за, за такую организацию, за классный чемпионат, который получился. Мне кажется, что все получили море эмоций и море удовольствия от этих игр. Сегодня такие важные и когда небольшие команды. Да, лайк, он идеальный. Команда оборонялась, а пустину. <рит> Чему, по по-вашему, так поменялось все? Ну, на самом деле не могу сказать, что мы там как-то по-другому играли, были уверены в победе. Я лично точно был уверен, что мы выиграем. В первом тайме получилось каким-то образом сесть на пять голов и немножко это сломало психологию. Если бы не было вот этих вот, скажем так проблем с точки зрения судей, в первом там я думаю, что мы бы спокойно играли бы с большим отрывом. Немножко нас это присадило, и потом, понятное дело, рисунок игры поменялся. Но, тем не менее, мы все равно достигли того результата, который мы планировали. Чемпионат завершился, какие-то планы у команды, чекали до лонги, что удастся сверхать этот склад, или там какие-то смены. Будем садиться обсуждать, э, будем, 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 будем решать. Э, в любом случае, коллектив есть, команда есть. Посмотрим, будущее покажет. Пока не могу, без комментариев. Чекали болевальники ваши выходы сегодня якось и там писали в интернете, чтобы заиграл эти Ну, Я не могу пока выйти. Мне врачи запрещают uh, играть. Мы вас